Здравствуй, случайный зритель. Ты находишься на канале УГЕМ, а это значит, что пришло время очередного обзора на новеллу. По результатам опроса, который, кстати, проводился в группе ВК по ссылке в описании, сегодня на ваших больших и не очень экранах должен был выйти обзор на новеллу Monster Girl Quest, однако я совсем забыл про то, что ее прохождение с моими темпами по часу в день и не каждый день займет долгие годы. Та же ситуация с Zero Escape, который занял второе место и тоже проходится, пусть и быстрее, чем монстроделки, но тоже довольно долго. Поэтому мне ничего не оставалось, как взять третье место и проходить его относительно параллельно с длинными новеллами. Как вы могли увидеть из запроса, сегодняшним экземпляром на обзор будет Айноута, или же Песня любви, как вам удобно. Что примечательно, по запросу Айноута на ютубе находится только песня Мику Хацуми под таким же названием. Единственное прохождение новеллы, которое мне удалось откопать, было с лицом летсплеера, перекрывающим значительную часть экрана. Так что мне во второй раз, первый был при прохождении делать, пришлось записать геймплей самостоятельно, так что не обессудьте скорость чтения. Игра относится к жанру атомы, то есть для женщин, что в основном означает довольно-таки залупную новеллу. Однако в описании данной новеллы на Unreadable имелся тег хентай, что для атомы новелл крайне непривычно. Возможно, что игру пытались адаптировать и под мужскую половину рынка. Значит ли это, что игра не сосет пенис по всем направлениям? Давайте узнаем. Начнем же обзор. Начинается игра с пересказа здешнего лора. Сразу же замечается здешняя фишка — интерфейс на пол экрана. Половину оставшегося пространства обычно занимает Рофлан и Бала главной героини, так что на остальных местах остается совсем немного. Это, кстати, уже начинается собственная игра. Главная героиня, Элеонора Беллы, просыпается и рассказывает своей служанке Джилли о странном сне, где кто-то звал ее по имени. После этого мы знакомимся с братом Элеоноры, Альбертом. Он — принц города Бельшта. ЧСВ основателя было явно выше всяких пределов. После завтрака с братеком Элеонора идет вернуть книгу в библиотеку, а библиотекарь по старой дружбе решает подогнать ей книгу про язык духов. Героиня благодарит его, прогоняет с ним по рюмке чая и отправляется домой. По пути домой она слышит голоса в голове и решает прилечь полежать на траву. В таком виде ее находит Альберт и решает предаться ностальгии. Разговор ля-ля-ля о детстве прерывает Джилли, и на этом сцена заканчивается. На следующую ночь ей опять снится тот же сон, но кого это идет, ведь ей исполняется 18 лет, приехало много гостей, вон даже дух пожаловал. Его, кстати, зовут Сион, и он рассказывает Элеоноре, что на самом деле она — принцесса духов, что Альберт и ее батя ей не родные, и что ей следовало бы вернуться в мир духа, ибо без человеческой любви он малость потускнел и выглядит совсем не по-перски. Элеонора таких вестей не вынесла и просто убежала в город. Там она находит потерявшегося котика, а за ним и парнишу, отправившегося его искать. Его зовут Кайл, и Элеонора рассказывает ему о своих проблемах. Тут за ней прибегает Джилли и возвращает домой. Там ей дают месяц на раздумье, хочет ли она вернуться в мир духа, или же она продолжит жить с людьми. На следующий день Элеонора решает прогуляться с Сионом по городу, чтобы его познакомить с миром людей и самой получше узнать его. Эти цели, конечно, были достигнуты, но на улице люди начали заниматься расизмом по отношению к новенькому, что очень расстроило Элеонору. К счастью, ситуацию хоть немного смягчил Кайл, который, завидев Сиона, начал к нему приставать с расспросами. Сион незамедлительно послал Кайла в пизду, аргументировав это тем, что не любит пустую болтовню. Кайл неосознанно расстроился, а вот многострадальная Элеонора — вполне себе. Следующее утро началось не с кофе, а с ссоры Альберта с сионистом на почве того, что кто-то из них что-то не так делает с Элеонорой, и что другой лучше знает,
что ей нужно. После этого Элеонора с товарищем Си отправляются в вселенную, родной мир духов. А там, как уже было сказано, пиздец, который вы можете наблюдать на экране. Однако, когда Элеонора касается чего-либо, к нему моментально возвращаются все краски. Вот это я понимаю цыганские фокусы. Именно этим Сион и аргументирует необходимость Элеоноры вернуться в вселенную. На этом, думаю, стоит завершить повествование, ибо после этого оно начинает ветвиться как не в себя, а в кратком пересказе. Такого не надо. Если же вы хотите увидеть видео по полному пересказу сюжета этой, либо любой другой новеллы, не стесняйтесь спросить это в комментариях. Ну а пока мы продолжаем обзор. Музыка в новелле довольно спокойная и в целом расслабляющая, но казуальной назвать ее нельзя. Обычно ли такая музыка? Кое-что, кстати, она мне напоминает. Как уже было сказано, в игре имеются темы сцены, по 2 на каждом руте, одна обязательно и одна, в случае хоррора и концовки. Каждая снабжена CD в общем стиле новеллы, который выглядит весьма поперс. Однако и без ложки дегтя здесь не обошлось. Сцены сопровождаются непривычной, фанатам и роде драматичной музыкой. Здесь эта музыка из рекламы Слидана, а как мы знаем, в своей рекламе Слидан использует только музыку из порно 70-х. Под такой дрочить не очень поперс. В общем и целом, игра совсем неплоха и одинаково интересна, будет обоим полам, если, конечно, забыть про факт, что выбирать нам придется не из стеночек, а из кунчиков, разной степени смазливости, разумеется. Сюжет имеет некоторую долю непредсказуемости, да и завязка имеется и не является бредовой. Таким образом, Айноута рекомендуется всему женскому населению моего канала и, возможно, даже мужскому. Спасибо за просмотр, и если вам понравилось видео, то не забудьте подписаться, чтобы не пропустить новые, и поставить лайк, чтобы больше людей нашло это.